Ну, наверное, <laughs> наверное, вопреки. Да, наверное, вопреки. То есть все они доказывают, что они все равно достойны хорошей жизни, наши спортсмены. Они свои, своим трудом ежедневным доказывают постоянно, что они, они лучше. И теперь наша задача ну, вот, сделать следующий паралимпийский цикл еще более удачным на паралимпийских спортсменов начали обращать очень большое внимание. Мы все-таки продукты бывшей советской системы, а мир-то живет не так. И понятие инвалидности в мире, в принципе, даже нет. Первые несколько месяцев тренировался в Запорожье всю зиму. Фактически в этом манеже хорошие, классные условия. А, здесь же провели чемпионат Украины зимний. Ну, потому что это действительно, как бы, манеж, одно из лучших полей, как бы, для места проведения, особенно зимой. Потому что единственное, что у нас нет а, места для диска, ну, мы работаем над этим, то есть, а для ядра и вообще легкоатлетическое просто суперски. А, после этого вот началась подготовка. Мы ездили а, в Черкассы, Сумы. В Киев, в Кончезаспе и один раз в Польше были. В общей сложности 7 или 8 городов. Честно говоря, я сбился со счету. Две недели на выезде, неделя дома. База их Патои это вообще была сказка, скажем так. Она была одна из лучших. Не побоюсь слова в Европе, потому что там действительно был уникальный комплекс. Почти все виды спорта охватывались. Я не думаю, что именно в плане того, что я дома живу. Но мне в Запорожье больше нравится, чем в Сумах. В Сумах очень плохой манеж. Если будет, как, если будет хоть какой-то шанс не поехать в Сумы, я его использую, потому что действительно невозможно толкать, тренироваться. Занимаемся бесплатно. То есть завод позаботился о том, чтобы у нас был доступ ко всем зонам, тренажерный зал сектор для толкания ядра, ну и, собственно, вот этот зал, да, здесь мы метаем зимой диск, ну и ребята метают копьем. Но не хватает нам площадки для метания диска и для метания копья. То есть хотелось бы, чтобы город, либо мэрия, либо кто у нас этим занимается, построил где-то хорошую площадку, где могли заниматься как инвалиды, так и здоровые. Ну, если не на сборах, а в Запорожье, то 6 раз в неделю, часа по 3. А если на сборах, то это до 12 тренировок в неделю. То есть по два раза в день. Следующая цель – Лондон, чемпионат мира в июле. Место, где мы занимаемся, это, собственно, лет, наверное, 30 назад залили бетоном круг. Все, что от него осталось, то есть там мы еще пока занимаемся. Ну, хотелось бы, конечно, чтобы это выглядело как положено. То есть круг, это должна быть сетка вокруг оттянута для безопасности. Потому что спортсменов в Запорожье много, метателей тоже. То, что мы не пасем задних, это однозначно. Почему? Потому что Например, первый раз в инваспорте, вообще в движении инваспорта и того, чего не сделали другие областя, мы на протяжении прошлого года 15-го и 16-го всех потенциальных олимпийских, паралимпийских, так скажем, чемпионов получилось их профинансировать в год по 10 тысяч на медикаменты. И ко мне даже звонили, я потом был на других соревнованиях, просили, а можно нам? Ну, говорю, извините, вы из другой области, из Кировограда, кстати. Вот. Вы из другой области, это только наши это получают. Вот. Даже нам начали из-за из -за этой инициативы здоровые спортсмены завидовать. Говорят, мы тоже хотим это... финансирования на медикаменты. Мы готовились в этом бассейне. Очень отличный бассейн, наш любимый ШВСМ. Под открытым небом и днем, и ночью, и в снег, и в дождь, и в ветер, и в солнце. Открытый бассейн нам дает небольшую пору перед другими, потому что мы же занимаемся на открытом воздухе. Полностью группы занимаются бесплатно. Да, нам надо 50-метровые бассейны, где мы выступаем. База у нас была в Евпатории, на жаль, она сейчас не наша. Нас спускают сюда. Отдельно для нас бассейна, на жаль, никто не построил. Сейчас, как у других, сейчас стало больше похоже на наш бассейн удобнее лучше, чем в закрытом помещении. Но тренировки по полтора-два часа, шесть раз в неделю. Не, а куда целишься? Чемпионат мира в Мексике. Что? Что хотелось бы? Загадывать не люблю и не буду. Было в программе развития спорта было предусмотрено 2 миллиона в областном совете, в областном бюджете на, на день, ну, как сказать, в областном бюджете, чтобы чествовать наших спортсменов. Но это и не только не наши, и не только паралимпийцы, но еще и олимпийцы. И, и город тоже отреагировал. Перед самой паралимпиадой мы получили так долгожданные... с квартиры которые были обещаны после этого лондонской паралимпиады и сейчас они в принципе нас позвали на заседание городского совета и пообещали каких-то денег я так понимаю что деньги будут ну, такие весомые суммы для, для наших старцев Я, я тренируюсь я тренируюсь два раза, два раза в день пять, пять раз пять, пять раз шесть раз в неделю так примерно по такому графику мы работали подготавливаясь к женейра с, с какими с выборочно по состоянию с выходными когда нужно было для улучшения физических кондиций и формы в неделю получается в районе в районе там 25 часов мы где-то играем я тренируюсь тут, на Пушкина, в клубе топ-спины. -топ в другом клубе приходится платить также финансы, потому что, потому что это, тот клуб не совсем идет на уступки. Просто. Но уровень у нас просто не то, что в нашем виде спорта зависит, не то, что уровень от спортивной базы, но и от тех спарринг-партнеров, с которыми мы можем тренироваться. База может быть просто сделана наилучшим образом, а не быть спарринг-партнеров, это будет показано, что это нет смысла от этой базы. Я занимаюсь уже 13 лет настольным теннисом. Но динамика получается, есть, потому что как уже получилось открыть свой частный клуб, вот, и он также с развивается, и, и условия становятся все более лучше, допустим, у меня. Даже в Запорожской области сейчас и Есть, есть информация, которая, что может быть будет профиль, профильная база не только для, для моего вида спорта, но и для многих видов спорта вообще. Также я хотел поблагодарить, знаете, спортивный клуб Топ Спин за предоставление, за предоставление зал, за предоставление условий для подготовки к Рио-де-Жанейро, а также к клубу Армада, в котором я также проводил свои тренировочные сборы, к подготовке к Крио Деженера, с которым мы также, надеюсь, будем дальше сотрудничать. Все, всем спасибо этим двум клубам за помощь в, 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 тоже в сделании моего результата. Владимир Владимиру Владимировичу, который также помогал мне и подготавливал меня к... К этим стартом, а также всем тренерам сборных, а также моей маме. На паралимпийских спортсменов начали обращать очень большое внимание. Ну, я бы относился к этому философски. Почему? Потому что э, мы все-таки продукты бывшей советской системы. И вот почему-то в нашем в нашем менталитете более старших людей обязательно должно быть, что спортсмен инвалид он должен э, или или просто инвалид, он должен находиться в специальном учреждении. А мир то живет не так. И понятия инвалидности в мире, в принципе, даже нет. Сначала, например, лет пять назад смотрели на инвалидов в раздевалке в ШВСН, Сейчас это как само собой разумеющееся, что там, извините, лежит отстегная нога. То есть для, для здоровых это уже произошел какой-то перелом. Поэтому и, и с точки зрения внимания на вид спорта, на виды, на все виды спорта, и с точки зрения, э, так скажем... Из, изменения обще, общественного мнения к инвалидам, все идет в Со стороны руководства, э, ну, обещания, пока что только обещания. То есть этот проблем еще, э, ну, скажем так, не первый год, это уже, наверное, лет 10 у нас эта проблема с тем, что у нас, ну, вот такой вот сектор, то есть его фактически нету, да, обращались уже, как бы, пока что только обещают. Ждем, верим, надеемся.